пожалуйста! Билл! Не тронь ее! Что он сказал? Плохо слышно. Отпусти ее! Там один заряд. Убить нас нельзя. Только не сделай глупость. Вы бессмертны. Я нет. Ну вот. Кто ты такой? Никто, он никто. Шурин троюродного племянника моей родной тети. Но поет как ангел, Евну. Меня зовут Уилл Тернер. Прихлоп Билл Тернер, мой отец. В моих жилах его кровь. Он ну прям точь-в-точь как прихлоп, будто с того света явился. Сделайте, как я сказал. Не то спущу курок и отправлюсь к морскому дьяволу. Я вас слушаю, мистер Тернер. Отпустите Элизабет. Да, мы уже уяснили. Что-то еще? И команду. Вы их не тронете. Идиот. Барбоса, ты лжец и висельник! Ты поклялся мне! Не смей напрасно меня порочить! Я слово сдержал. Посмотри, она свободна, как ветер. Хотя немного жаль, что пропадает такая красота. Так что сперва отдайте платье, дорогуша. Ты так добр. Ты сгоришь в аду. Еще теплая. Она пошла! Жечь! Надоело! Я надеялся, история не повторится. Джек! Джек! Ты не заметил. Губернатором этих земель мы назначили тебя в прошлый раз. Я заметил. Может быть, ты еще раз спасешься на зло недругам? Но вряд ли. Акулы ждут. В тот раз вы дали мне пистолет с пулей. Черт возьми, он прав. Надо вернуть пистолет. Принеси его. Раз уж нас двое, джентльмены, дайте нам пару пистолетов. Там один пистолет и точка. А ты, поскольку джентльмен, застрели даму, а сам сдохни с голоду.